Хадижка? Кто подарил подарок? Тетя, да? Ты Хадиже сказала спасибо? Давай, пойди, Хадижу. Надо же поцеловать Хадижу, сказать большое спасибо. Это от Деда Мороза на Новый год. Спасибо. На здоровечко. Ну Она что, сразу с порога вопросы, где конфеты с подарком? Софиш, только мне непонятно одно. Хадижа же дарила тебе конфеты на Новый год? Да. А где они сейчас? Новый год? Да. Тебе же Рамзан и так много подарил. Вы, да. Ну вот, да. Ничего страшного. Не надо, только не надо, сейчас мы их уже показали, не надо. Ничего не показала. Я вчера показывала. А ну хорошо. Давай, Хадижа, ты говорила какой-то тост, типа ты хочешь меня поздравить. Наступаешь. Просто тебе на этот. То я всегда не нахожу тебя, как я знаю. То у Во тебя втором с Василька, ящике вы плохо То с ищете. Василька, а это от Хадижи. Слышь? Ой, да, Сага и Эльвизиндейл. Ну, хозяева. Да. Так, танцы. Мы тут на... Ой, какие красивые. Так а Рамзан Наташе не передавал? Передал. что ли, конфет? Вспомнил про Наташу? И 3 лимона он передал, чтобы жизнь не казалась раем. Да? Он все передал, да. Он А очень... миллиона 3 никто не передавал. Ну, давай, Откуда у него такие деньги? Как у тебя белая. Тебе Таня, бабушка, дарила белую шапку? Ну вот. Чтоб вы с ней были как подружки. Ну, нужно же ей как-то ж и имя дать. Этой Я кукле. твоя сестричка, я твоя привычка. Ты, братишка мой, родной. О, привет, я тебя не видела. Ты как у себя в доме уже просто прошел. Все, с Новым годом. Мама, смотри. Мама, А ты видела, что это? надо чистить. а это Сюська Челку-то кушает. еще подстригли? А? Челку-то подстригали? Да? Там, ну, это скрытная операция Непонятно, была. или он сам, или София помогала. Не Вот этот признаются. локон надо, локон этот надо чуть Он так убрать. что он уже не Ой, боится. какая куколка хорошая. Ой, спасибо тете, да, большое? Надо же придумать, как ее зовут. Я знаю. Она прям такая новогодняя, в свитере новогоднем. Это не снегурочка. Девочка. Покажи людичкам куколку, покажи. Ой, какое красивое. Ой, какая красивая. Ну, ты такая, как всегда, лохматая. Мне не нравится, что ты всегда лохматая. Так называется. Видишь, у нее гетры тут, видишь, чтобы не замерзали ножки. И колготки красивые, и кофточка А новогодняя. где она нарядная. поет? Она поет? А тут что-то есть, может она правда Она должна что-то делать, петь или А тут что-то стихи. есть, подожди. Так, подожди, тут сейчас. Может там надо батарейку? Ой, точно. Что-то есть? Сюсь, Сюсь, ты приехал, да? Сюсь, с Новым годом тебя. Сюська. Юлечка, Тина, смотри, Ну, Галя. давай я ей одену назад. Иди. Может как-то надо должна. А что тут у тебя происходит? Вот поклали пиццу, видите, какая красивая получилась. Хадижа была у нас в гостях, да, мы уже покушали 2 пиццы, съели, ну Всем и очень дети. понравилось, Хадижа особенно. Ну, Хадижа у нас та женщина с претензией, Да, она да. сказала, что вкусно, особенно тесто Я вкусное. поэтому поставила акцент на нее именно. Мгм. Так, сейчас все ставим, да, Анжела? Это последнее уже, все? Да, это Вчера мы последнее. пекли, и сегодня печем. Еще раз, пользуясь случаем, говорю спасибо Аише. Аиша дал Сагу и Эльха за духовку. Благодаря тебе мы радуемся, печем, выпекаем. Скоро у нас будут вкусные такие, Давайте закроем. типа как кексы, да, вот с этим, с какао. Мне как раз прислали. Мне прислали вот такое какао с Германии тогда. И его именно использовать для выпечки. И там мамуля нашла какой-то рецепт уже хороший. Ну, в общем, мы что-то такое, типа кексов, что-то будет. Это с Германии, что мне присылали. Вот такие вот дела, девочки. Дорогие мои. Предлагала Хадиже кофе, но она не захотела. У нее самой его полно. У меня много кофе. Я хотела ей тоже поделиться с ней. Ну, она говорит, что у нее есть. Ну, в общем, это такое, что в турке варить. Вот, а это еще зерна.
Просто зерна у меня нету машинки, через что их. Купить кофемол. Кофемолку, да. Мгм, купим. Так, бабушка, что? Правнуки. Уже правнуки пошли, да? Да. Вот, видите как. А это вот Сюся приехал. Бабушки. Ну, и что они... У нас... Произошел обмен пленными. Один, нас- как говорится, как говорят, всех на всех. У нас бардак, не обращайте внимания, сейчас убираем все. Последнюю пиццу заложили, всех накормили, Хадижу вы проводили, или проводили, как правильно сказать. Ну что, воду отключили пока временно. Как у Лиды. Альхамдулилlah. Воду отключили, супруг ремонтирует, там что-то, напор у нас был слабый, что-то там делает. Анжелина сюда диван переставили, сейчас с ней. Ну все поправим, сейчас все поубираем. Хадижа была, что я палаш из нее не отправила? А? У нее там рядом, мне прям на дом приезжают и забирают. Ну, если завтра будете ехать в Союз, скрути и завези. Саня, зачем вам Положи пиздец? на площадке. Зачем? Ничем. Это положи мне в сумку. А Большую. мы мою. пошли. Я, блядь, лимон крутить еще. Анжела, что крутим? Лимоны, да? Лимоны крутишь? Да. Чтоб мы не болели, да? Вот солнце сахар зажал. Вот. О. Анжела не даст нам болеть. Видишь, лимоны. Я достану. Лимончик, шею. Бет, вахка пицца, я еще Анжели. Дома, если не слушается. Хайвол шиши, чай мало. Анжелика, что тут происходит? Анжелика вот накрутила. Сахарку. Здесь, значит, просто лимон, да? Вместе просто. с, как Танюша Да. говорила, с цедрой. Да, С с цедрой. цедрой. Мгм. Да, Пусть там, будет так. но мы это все перекрутили на блендере, перекрутили, вы это уже видели. Вот, сейчас сыпем сахар на глаз. Сколько не надо. Да, столько не жалко, кто сколько хочет. Потом бабушка Таня занесла баночки. Сейчас мы их сполоснем и по баночкам. Все, усыпай. Все? Конечно. Высыпаю все, да, Анжел. И зимой, да, сейчас зима, зимой говорю. В принципе, Зимой, летом. зимой и летом будем кушать вот такую красоту. В чай добавил ложечку, да, пожалуйста. Да, можно в любое время открыть с чаем. Если кто болеет. Баночку открыл, холодильник поставил, раз, сели чай попить. И все. Спасибо большое Мимозе. Огромное спасибо Мимозе за такие подарочки. Вот это нас наделило витаминчиками. Теперь мы болеть не будем, иншаллах. Да. Мы тоже сделаем ей подарочек. Ну, мандарины тоже раздавали всем. Сегодня Хадижа приехала в гости, но ей уже нечего было дать. Поели уже. Ну-ка, Гаяка, София по тарелке съедали, садились вечером. Да, мандарины. Да, я раздала и соседям давала, и знакомым. Поделились со всеми. Попробуешь на сахар? Мешай, мешай, хорошо. Где мешать, Я не деться? ложу. Девочки, а тем временем я здесь, смотрите, что делаю. Я, в общем, Софию лечу, у нее кашель все равно не так уж хорошо еще прошел. И мне посоветовали, я же ее натирала, ну, ингаляцию делаем, само собой. Я ее натирала этим жиром, сейчас покажу вам. Девочки, значит, я нагрела кружечку молочка. Потом барсучий жир прям туда, вовнутрь. Я же ее намазала, размазывала ним. А это, говорят, нужно именно добавлять в еду. Вот, мед домашний наш, горный. Вот, и жир добавляю прям туда. Молочко уже добавила, вот, посмотрите, сейчас. Он уже растаял, жирок, молочко нагрела. Сейчас сюда медика, и она выпивает у меня кружечку, это 3 раза в день. Также делаем ингаляции. Никаких лекарств я не даю ей. Сейчас меда еще добавлю сюда, и будет хорошо. Так, что тут пицца? Пицца. Так, у Анжелики здесь пицца печется еще. Ой, включу лучше вспышку. Хорошая прям такая, знаете, получается прям. Колбаски разные. И такой, и сякой мы положили. В смысле, и докторская, и копченая, и помидорки, сыр. Ну, уже будем доставать. Уже почти готово. Вот, так что у нас Хадижа только уехала. У нас дело в процессе. Занимаемся, лечимся. Уборкой занимаемся, перестановкой. Супруг воду ремонтирует на улице.
Сегодня приходил уже мастер, видите, двери поставили, обои пока не меняем. Сегодня приходил мастер, в общем, эту печку мы будем разбирать, убирать. Здесь будет делаться камин прямо в стене. Вот эта плитка тоже белая, все это убирается и будет красиво камнем вылаживаться. Печки практически не будет, это все будет убираться. Просто маленький каминчик будет в углу, он будет давать тепло. А потом уже, когда уберем печку, плитку, все сделаем, тогда пол менять, обои клеить, шторки будут у меня. В общем, этой комнатой я сейчас занимаюсь вообще вплотную, полностью. Везде остальное более-менее, а здесь эту комнату мне нужно довести дома, потому что эта печка меня давно раздражала. Очень давно. Но и убирать совсем тоже не хотелось. А это я увидела у нас введено и у Седы, у подруги. И одна работает на работе со мной, Роза. У них дома мастер здесь не введено. Он хороший. Кстати, кто введено, может, ищет мастера. Он еще очень хороший мастер. Он многим делает печки. Но обои пока ничего не переклеиваем. Вот разберемся уже с печкой. Тогда на пол, я думаю, ламинат или доски, что-то придумаем. Обои клеить. Ну, в общем, в этой комнате будут у меня большие изменения. И красивая, знаете, я хочу с голубинкой шторы. Либо по краям вот эти вот, по краям вот эти портьеры, посередине тюль. Я хочу вот, чтобы вот голубые были тона, вот по краям вот эти голубые. А тут беленькие тюль и такой голубой цветочек. Знаете, вот такая тематика, вот так мне хочется. Потому что голубое подходит с серебром. У меня двери с серебром, вы видите. Кстати, двери тоже, еще раз сделаю рекламу. Это у моей заловки сыновья занимаются этим делом. Они продают двери. Цены очень даже приемлемые. Плюс они сами делают установку, приезжают в любой адрес в Чеченской Республике, по любому адресу. В общем, доставка бесплатная. Но сама установка, конечно же, это, не бесплатно. Ну, мне они поставили, конечно, бесплатно. Это мои племяннички. Большое им спасибо. Поэтому, кому нравятся двери, а двери шикарные, то пишите. Я дам номер телефона, куда вы можете позвонить. Ну, действительно шикарные, очень красивые двери. Кастрюли 3,9, 2,9, 2,1. Кастрюли Райн Стайл. Девочки, вот это вот у нас 52 размер. Он идет размер в размер. Если вы носите 52, то это ваш размер. Написано здесь Валентина. Довольно-таки праздничное, хорошее платье. Даже если кто к Новому году не успевает, у нас еще 10 дней новогодних праздников. Там у православных там и Кутя, Рождество и так далее. Кто и в церковь ходит, длинное платье нужно одевать. То низ вот такой вот, зеленый, вот такая вот красота. Посмотрите. Переливается оно на солнце, на свете очень так играет, очень такой хороший, красивый велюр. Это 52 размер. Девочки, это 2500. Как на мне платье точно такое, только у меня вот так, а это вот, видите, вот здесь вот такие вот бусинки, пуговички красивые. Это тоже 54 размер, но немножко другой фасон. Вот на мне какое, а это вот так, карманчики, здесь тоже пуговички. Очень красивое тоже платье. Смотрится очень хорошо. Идет оно размер в размер. Как видите, я ношу 54, но уже не больше, не меньше, я думаю, мне не надо, нормальное. В обтяжку тоже как-то неправильно будет. Вот такая вот красивая расцветка. Это кашемир, девочки, теплая. Прямо сейчас сама погода, праздник, не праздник, на повседневный. Пойти в банк, в больницу, да куда угодно. Вот вчера одела это платье, пошла по своим делам, в банк пошла, потом в больницу поехала, решала все свои дела. И вот была я в этом платье, одела безрукавку. Все, девочки, мне было совершенно не холодно, я клянусь вам. Значит, это 54 размер. Дальше. Это просто у меня эти платья на вешалке висели, а так-то у меня по ящикам все сложно. Просто я вам покажу пока то, что у меня висело на вешалке, да, они разные, в разнобой. Это вот 54 размер, тоже это как бы мой размер, идет размер в размер. Здесь завязывается поясочек, тоже довольно-таки очень нарядное платье. И Хадижа у меня брала, и у меня такое розовое есть. Вы видели на обзоре меня в этом платье. Это вот черный фиолетовый кружочек. 54 размер. Девочки, вот это платье будет стоить 800 рублей. Вот. Дальше вот такое
как у мамы, как на маме моей было, только размер. Тогда у мамы был больше. Это вот не длинное платье. Это платье будет стоить 700 рублей. Тоже дома хорошо, девочки, несмотря на то, что праздники, мы будем нарядны, все равно мы снимаем вещи потом. Второй, третий день нам тоже хочется, ну, не будешь же все время нарядная, да? Но эти платьишки довольно-таки нарядные, симпатичные. Вот, и можно одевать на второй, на третий день праздника. Вот это вот платье будет стоить, например, 700 рублей. Дальше. Так, дальше. Это тоже 54 размер. Тоже, кстати, вот это платье, это как раз-таки для таких, как я. Оно скрывает там, если большой живот, либо складки. Потому что, посмотрите, оно вот здесь, где грудь идет вот так вот полосочка, а дальше идет как свободная, как клеш. И за счет этого оно скрывает все вот эти вот жировые складки. Понятно? Это 54 размер, но кто носит 56, свободно пойдет это платье. Оно стоит 800 рублей. Вот здесь написано 54 размер, но и для 56 оно подойдет. Дальше идем. Так, это у нас 54. Да что это мне все прям 54, когда тоже штапель. Девочки, тоже штапель. Как вот я розовая вам показывала, и различные другие цвета. Очень удобное платье, девочки, носить в доме. Кто хочет на подарочек, там, бабушке, тете. Такое платье стоит 800 рублей. Очень красивое, легенькое. Его нагладить, это просто красота. Посмотрите. Вот смотрится, вот оденешь, оно очень светленькое, приятно. И в квартире ходить, по дому ходить. Вообще здесь вот тоже вот эти со стразиками. Очень красивое платье. Это 54 размер. Понятно. Ну и 5. И следующий, 54. Девочки, вот такая расцветка осталась одна. Там у меня спрашивали это платье. Это платье 54 размер. Да, я его мерила. Оно мне подходит. Вот. Это 54 размер. Оно единственное в этой расцветке. Других, по-моему, если я не ошибаюсь, нет. Ну, дальше будем смотреть по ящикам, по размерам. Может быть, найдем. Это 54. Оно такое вот ромбиками, как под серебро идет. Очень красиво смотрится. Пуговички такие симпатичные, голубенькие. В общем, сочетается белое, как будто вот, как цвет серебрянки, что-то вот такое вот переливается. Очень богатое, красивое платье. Девочки, это платье будет стоить 800 рублей. Чтобы вы знали. Дальше 58 идет. Очень люблю это платье. Не знаю почему, у меня его нет. Я, как мама, люблю голубой, фиолетовый цвет. Мама очень сильно любит. Очень удобное платье. Тоже это штапель. Капитально пошито хорошо. Вот такие вот пуговички красивые. Посмотрите. Это 58 размер. Вот такой фиолетовый мелкий цветочек. Вот такой вот рисунок. Посмотрите. Вот такая красота. Девочка, это платье тоже. И на карманчиках здесь вот так вот. Это самый лучший вариант для дома, для женщин, что может быть вообще. Вот я сейчас показала вам несколько минут обзор. Мне уже жарко в этом платье. Я его сейчас сниму, одену что-нибудь летнее, заодно вам покажу. Найду свой размер. И также и на праздник, на любое событие. Мы по-любому захотим переодеться, одеть что-то попроще. Вот это вот самый раз. Дальше. Такое же, как и у меня, точно один в один, но 56 размер. Вот, смотрите, пожалуйста. Голубая расцветка. Вот такая вот, мелкий цветочек, тоже со стразиками. Это 56 размер, оно стоит 800 рублей. Смотрится оно очень красиво, очень на талии. И вообще вы не ошибетесь и будете меня благодарить. Я свое уже ношу второй год. Ничего не случилось с ним совершенно. Вот, дальше у нас идет 50 размер, это стрейч. Тоже листиками, очень красивое платьечко, такое прям тоже для дома, для квартиры, да и на выход можно одеть. Это 50 размер, стоит такое платье 1500. Это стрейч, оно тянется, и возможно оно на 52 размер натянется, оно вот, ну, тянется как резинка. Но в данный момент это 50 размер, оно очень красиво смотрится. Здесь вот вставочка, она подчеркивает на фигуре. Особенно, кто не такой толстый, как я, на нем вообще будет смотреться. Во. Дальше опять идет стрейч, но 56 размер, полосочку, девочки, это тоже отличный вариант. Оно тоже тянется.
Оно смотрится шикарно на любой женщине, это я вам говорю. Эти полоски тоже склонны скрывать полноту, вот эти вот жиры. Оно смотрится очень и очень красиво. Если я найду такой свой размер, я прям одену и вам его покажу. Это 56 размер, стоит он 1500. Оно, то есть. Дальше. Это 60 размер. Почти такое, только чуть-чуть там разные цвета. Это то больше как с зеленым, а это как с фиолетовым синим. Это 60 размер. Тоже примерно такой же фасон, девочки. Но это прямо на праздник можно одеть. Но это правда нарядное, стрейч, на резинке, красивое платье. Хоть под прическу, хоть под платочек. Оно очень нарядное и очень красиво для нас, для женщин. Просто супер. Просто они у меня некоторые висят на вешалке там для показа, потому что ко мне на дом тоже приходят клиенты, чтобы посмотреть, как оно на вешалке висит, как оно в принципе смотрится. На карманчиках тоже стразики. В общем, вот такое вот симпатичное платье. 60 размер, 1500. С ними можно, девочки, и шапочкой одевать. Вот такое платье, это платье намазник, девочки. На нем размера нет. Оно с длинным рукавом. Может, есть женщины, которые дома носят намазники постоянно, да. Вот с ним и платок под цвет. Это все комплект идет, девочки. Это стоит 1600. Вот, длинное платье, в горошек, свободное. Кто, может, любит дома носить свободное. Но примерно это 62 размер. Оно очень широкое. Это не 60, а это 62. То есть его может купить и полная женщина, и может женщина, которая носит 58 размер, но которая, допустим, любит платье посвободнее, да? И вот оно идет с платком в наборе. Вы также можете удачно это все приобрести. Девочки, мои вы золотые. Ну, на всякий случай у нас есть метр. Если что, где-то здесь померить, где-то обхват живота, мы это все сделаем без проблем. Дальше 58, вот такое фиолетовое, мне оно тоже очень нравится. Вообще мне нравятся все платья, которые есть у меня, по той причине, что это я покупала, и некрасиво я расцветки вообще не брала. Я брала с учетом, учитывая возраст, учитывая то, что разные люди будут у меня смотреть. Вот такое платье, это 58, но это на 60 пойдет свободно, девочки. Вот такое оно фиолетовое. Вот так рисунок красивый. Это тоже стрейч. Это платье будет стоить 1500. Вот здесь вот полосочка идет. И дальше свободно. Очень красиво. На рукаве вот здесь вот такая вот вставочка. Ну, в общем, оно очень красиво смотрится. Очень. И такое легенькое, маечное. Прям, ну просто приятно носить такое платье. Это у нас 58 размер. 58-60 идет. Дальше. Дальше у нас 58 размер. Тоже стрейч. Тоже вот для таких женщин, как моя свекровь. Да это может для таких, как и я, лишь бы это был размер. Почему бы и нет? Вот я смотрю, что расцветка мне даже очень идет. Пошла бы. Я это уже вижу. Я люблю такой цвет. Где-то мелкий цветочек. Я знаю, оно мне никогда не надоест. Оно не кричит. Успокаивающие такие цвета, расцветка. Хорошее платье. Это 58-60 размер. Вот, оно тоже будет стоить 1500. Оно даже тоже нарядное. Его можно свободно одеть на праздник. Здесь вот такие вот пуговички. Очень такое прям тянущее, красивое, прям такое праздничное платье. Дальше у нас идет вот такое вот фиолетовое. Вот 54 размер. Вот сейчас одену и вам покажу. Девочки, вот фиолетовое в этой расцветке. Я вам показывала. Сейчас я вернусь, чтобы вы примерно поняли, да? Что это и о чем это. Вот 54... Здесь свободнее, да? Даже может женщина, которая носит 56, его одеть. Оно вот свободное. Мой размер 54. Здесь вот даже вот лишнее остается, видите? Вот. Свободное оно. Это 54 размер, фиолетовое. Также вот и это. Вот 54. Но кто носит 56, может его свободно заказать. Это вот этот фасон. Смотрится очень красиво. Как видите, мне очень нравится. И расцветка красивая, и такое летненькое оно, нарядное. Очень карманчики такие есть. Ну, просто оно вот свободно. Вот именно как я люблю. Я не люблю, когда вот в таком возрасте, особенно еще полные женщины, которые носят все в обтяжку. Вот посвободно это самое
фиолетовое. Вот такой красивый цвет. Пожалуйста, здесь вот пуговички. Очень красивое платье, девочки. Дальше. Дальше что у нас идет здесь? Это 54 размер костюм велюровый. Он идет с брюками. Вот брюки. Брюки, брюки, брюки. Вот. Вот такие вот брючки с ним идут. И вот с капюшоном. Вот тут такой вот люрикс. Вот так вот по бокам. Это вот такие вот костюмы велюровые. Они фиолетовые, бордовые. Есть разные цвета. Черные эти костюмы 2500. Чтобы вы знали, девочки. Вот. Дальше вот такое вот красивое платье. Желтое. Это 54 размер. Это мой размер. Он, кстати, девочки, это отлично подойдет с вот этим платком. Просто вы не вы. Это все выйдет на 1500. 1000 платье такое будет стоить. И вот такой платок 500 рублей. Это все выйдет на 1500. Но вы будете в нем красавица. Это я вам обещаю. Вы будете в нем очень красиво смотреться. И даже на празднике. Вообще желтый цвет носят только уверенные в себе люди. Здесь вот так вот поясок. Он может завязаться. Вот такое платье с платком. Просто вы обязаны, кто-то из вас его купить. Просто обязаны. Это, кстати, у меня спрашивали желтый цвет. Вот такая вот красота. 54 размер. Так, дальше. Дальше это платье идет 46 размер с капюшоном. Как вот был сейчас костюм, только такое платье. Это вот у нас 46 размер. Очень красивое, такое бордовое, переливается, модное, крутячее, современное. Совершенно хорошо пошитое. Ничего нигде не висит, не все. Это платье стоит у нас 2500 с карманчиками. Вот оно на солнце, велюр очень играет на свету, переливается и смотрится оно. Вот, смотрите. Такие же есть и черные цвета. Переливается и смотрится очень красиво. То есть, понятно, да? Дальше. Дальше у нас идет 60 размер. Вот такое вот велюровое черное платье. Вот с вот этими висюлечками. Красивое, нарядное. На любой праздник можно его одеть. Смотрится оно, ну, просто шикарно. Здесь вот эти люрик, все это страйцы, вот эти вот шарики. Все это переливается, красиво играет на свету. То есть это моя рекомендация. Черный цвет. Кстати, многие спрашивают, почему у вас на свадьбе все в черном. Это же типа такое радостное событие. Но вы очень далеко от истины. Черный цвет, это у мусульман не говорит о трауре. То есть, если некоторые одели черный цвет на похороны и в тот же день порвали 3 баяна, нажрались в стельку, но зато были в трауре, да? Нет, нет. Это все басни. Вот. Траур у чеченцев нету цвета траура. Человек, когда умирает, хоть мы все плачем и скорбим, но он возвращается к Всевышнему в вечную жизнь. Вот. Трауром это не считается, если человек идет назад к Создателю, кто его создал. То есть слово траур вообще у нас нет этого слова. А черный это такой цвет, он, как бы, знаете, классика, да? То есть ты черный цвет одел, он, во-первых, стройнит, он всегда в моде, черный, белый цвет, он сочетается с любым цветом. Это всегда можно одеть и на свадьбу, и на день рождения, куда-то поехать. Но это такой, не ошибешься, цвет такой, да. То с трауром это у нас совсем не связано. Там некоторые пишут, почему все темным, типа это веселье. Ну, мы, к сожалению, на горьком опыте знаем, что некоторые в трауре веселье чем заканчиваются, да, что рвут баяны или устраивают драки, а то и хуже на похоронах, к сожалению, не понаслышке. Вот такое вот платье, это 60 размер, девочки. Ну, я думаю, на 62 он тоже пойдет, оно прям широкое вот, велюровое такое платье. Все, то, что там, это закончилось. То, что у меня было на вешалках, это закончилось. Дальше вот такое, как у меня. Но у меня 54 размер, бордовое платье. А это у нас 46 размер, девочки. Вот такая внизу вставка красивая. Хорошенькие платья такие. Эти платья по 2500.
Вот оно так, с оставочкой, красиво смотрится. Вот, но у меня 54, но на мне оно прям свободно. Девочки, на мне оно прям свободно. Вот такой вот велюр бордовый. Очень такое новогоднее, нарядное платье. Так, это понятно, да? Дальше. Вот такое вот. Это 46, по-моему, размер. 48. Вот такое вот платье тигровое, зеленое. Ой, я уже вижу, как оно на мне будет красиво смотреться. Ну и на вас, естественно, кто закажет. Вот такая вот красота. Вот такое вот тигровое. Здесь на резиночке. Оно будет очень-очень красиво. Можно шапочку зеленую под него купить, либо платочек. Это будет просто супер. Вот такое вот тигровое. Ну вот на камере оно кажется, как будто цвет зеленки, да, вот такой синий. А на самом деле это обычный зеленый цвет. Просто камера так отдает. Понятно, да? Девочки, эти платья открывать не буду, я вам показывала. Вот в 50 размере тоже есть. Они все так изначально упакованы. Просто когда достаю вам показывать, мне же нужно показать. Вот так вот тоже с карманчиками, как типа на мне было. Но это 50 размер, чтобы вы знали. Дальше. Вот такое вот платье, тоже 50 размер. Это Валентина, тоже бордовое. Вот так вот оно красиво переливается. На свету, когда вы будете сидеть за столом, очень красиво будет переливаться. Сам велюр играет красиво. На свету имеет склонность чуть-чуть менять цвета, переливаться, блестеть красиво. Вот это платье будет стоить 2500, это 50 размер. Это беспроигрышный вариант. Можно и куда угодно в нем пойти, и также на праздник. Ну, это круто, девочки. Это очень красиво. Вот эти новиночки, они шикарно, красиво смотрятся. С платком, с шапочкой. Да и прическу можно сделать. И на рукаве тоже вот здесь стразики. То есть это платье смотрится шикарно. Это 50 размер. Дальше. Кто-то у меня спрашивал, Киса, вы говорили, что белый горошек есть и яркий такой горошек. Да, вот он. Вот такой тоже. Это по 52 размер. Можно и 46, можно и 45, можно и 44, потому что здесь можно затянуть. Но 54 уже нет. До 52. Вот такая вот красивая расцветочка, девочки. Дома носить для девушек, для молодых женщин, в квартире, в доме. Оно как летучая мышь идет. Очень стильно, стильно, красиво. Легенькое такое приятненькое платьечко. Мне оно очень нравится. Если бы это был мой размер, я бы для дома себе оставила. Красивое платье, очень. Дальше, девочки, у нас вот такие вот идут. Вы много у меня купили, и много у меня еще есть. 50 размер, тик-ток. А эти по 700 рублей. Платья, они чуть фиолетовые есть цветы, чуть посветлее. Это вот 50 размер. Оно тоже как типа стрейч, тянется, очень красиво. Тоже на праздник, на второй, на третий день можно надеть. Оно как бы нарядненькое, нагладить его хорошо, да? И вот классно смотреться. Оно не длинное. Вот. Одеть и хорошо на фигурке. Рукава не мешают по квартире ходить. Черная вставочка на рукаве идет. На воротнике, то есть. И вот такой вот тик-ток. И будете вы крутячие и моднячие. Вот. Дальше у нас 50-й. Вот такое. Ну, покажу сейчас. 50-й. Как я показывала, черное, да, вот. А это вот велюр такой бордовый. Тоже очень красивый, девочки. Такая праздничная атмосфера. Бордовый цвет такой вот. Пожалуйста. Это 50 размер. Стоит оно 2500 рублей. Смотрится оно шикарно. Оно стройнит. Эти темные цвета, девочки, они стройнят. Оно переливается. Оно чисто такое на день рождения и на свадьбу. На Новый год, на куда угодно можно. На Рождество одеть, в церковь в нем можно пойти. Очень красивая. Вот смотрите, какая красота. Очень красиво, мне очень нравится. Дальше, девочки, тоже. Это 48 размер. Вот как на мне, типа платье было, да, сейчас с пуговичками. Как раз точно как на мне. Только это с голубыми здесь, а у меня было как будто с красно-оранжевым. Ну, вы помните. Это вот, но это 48 размер. Вы заказываете, девочки. Платья эти есть в наличии. Размеры разные. В данный момент это 48 размер.
идет размер, кстати. Это 46. Это было 48, да? Это 48, да. А это вот 46. Они одинаковые. 46, 48. Вот такая вот расцветочка с голубым. Это, девочки, очень хорошее платье. Просто кашемир, качество у них кашемировое. Они теплые, они удобные. Они такие, знаете, уютные. Они в тот же момент как бы и оденешь, и не грустно тебе не кажется, прям тяжелые, да? Как будто теплые. И легенькие они, и теплые одновременно. Это всегда беспроигрышный вариант. Я всегда ношу их. И платок у меня даже есть такой. Дальше из легких платьев, потому что показываю все, из легких платьев. Вот такое вот 46 размер. Тоже вот здесь вот завязывается. Легенькое платье для молоденьких девушек, для женщин. Сейчас после праздников в квартире, в доме, здесь с запахом. Видите? Для кормящих мам удобно, если что. Вот здесь вот завязываешь и здесь завязываешь. Очень красивый такой бирюзовый цвет. Цветочек. Это 46 размер, девочки. Вот. Дальше вот такое вот платье. Вот. Это тоже штапель. 50 размер. Вот такая вот расцветка. Очень красиво смотрится. Девочки тоже на фигуре. Прям, ну, супер. Что вот эти платья по 800 рублей. Чтоб вы знали. Это очень у меня сейчас большие скидки, девочки. У меня никогда не было таких цен. Вы сейчас возьмете, вам и на лето будет. Хотя летом, конечно же, это все будет дороже. Вот. Вот такая вот красота. Дальше. Такое же платье. Но. 50 размер. Мелкий цветочек тоже. Меленький кружочек. Что-то вот такой вот рисунок. Здесь вот тоже стразики, тоже нарядное. На праздник, на второй день одеть в квартире ходить. Оно очень нарядное, под прическу, под платок. Красиво очень смотрится. Эти стразики переливаются, когда вот сидите за столом, там, да и вообще. Ну, смотрится просто супер. Вот. Дальше, вот эти вот короткие, девочки, их 4 платья осталось, совсем коротенькие. Они по 500 рублей. Вот, 54 размер. Фиолетовая. Вот такое вот, смотрите. Вот. 54 размер. Очень красивое платьечко. Очень такие легенькие, прям хорошие. Всего лишь 500 рублей. Внучкам, невесткам. Это 54. Это у нас 50 размер. Для маленькой девочки такой. 50 размер. Вот, 50-й. Дальше розовая. Вот такой расцветки. Это у нас 52 размер. Такое нежненькое, прям тоже тут стразики, цветочек. Очень аккуратно будет смотреться. Конечно, не для моей фигуры, а хорошая должна быть. И худенькая девочки, очень хорошо. Вот Анжела одевала, прям хорошо смотрится очень. И черное такое. И черное такое полосочку. Тоже здесь цветочек. Здесь вот завязан поясочек. Вот такое вот черное, девочки. Это у нас 50 размер. Стоит оно 500 рублей. Очень красиво смотрится. Дальше, девочки, это 48 размер. Я открывать не буду. Вы знаете, что это за фасон. Это маломерка размер. Очень красивое платье. Я примерно сейчас постараюсь показать, чтобы вы поняли, что это за платье. Если я сейчас найду здесь. Да? Фиолетовое же было у нас с вами. Было. Вот. Это этот фасон. Вот одеваете. Здесь поясочком завязываете. Очень-очень его нагладить. Нарядное, очень красивое платье. Девочка Мула зовет позже.